Вы смотрите итоговый выпуск новостей о самых заметных событиях пятницы, 20 ноября. Вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. И вот главные темы дня. Растет число новых случаев COVID-19 в Якутии. Зампредседателя оперштаба Ольга Балабкина работает в Алекминском районе. Тем временем прокуратура региона проводит рейды по аптекам республики. Какие нарушения выявляют чаще всего? Профилактические рейды по объектам торговли проводят и в Якутске, на что жалуются жители столицы. Глава региона Айсен Николаев подписал соглашение с компанией «Газпромнефть», чем документ будет полезен для Якутии. У айтишников Хангаласского района появилось место для генерации идей и создания продуктов. IT-центр открылся в Покровске. Волею случая якутянка стала одной из главных героинь исторического блокбастера. Расскажем, как юная красавица попала на большие экраны. 220 новых случаев коронавирусной инфекции выявили в Якутии за минувшие сутки. Об этом сообщила министр здравоохранения республики Елена Борисова в ходе брифинга. Из общего числа в Якутске заболели 120 человек, в Нюрбинском районе 11 случаев, в Алданском и Усть-Майском по 7, в Горном, Нерюнгринском, Аймеконском и Татинском районах по 6 заболевших. В других районах от 1 до 5 случаев заражения. За сутки лабораториями республики проведено более 5000 исследований на COVID-19. Сегодня на территории республики развернуто 3001 койка для лечения больных с новой коронавирусной инфекцией. Это практически в 1,5 раза больше, чем весной. И каждые сутки мониторируется, при необходимости коечный фонд увеличивается. Надо отметить, что также большинство количества заболевших – это взрослые. Сегодня дети составляют порядка 11%. Из них на стационарной койке находится менее 3%. Мы продолжаем проводить массовые мероприятия по рекламации всех соблюдения правил. Напоминаю, что указ главы, который вышел в октябре, продолжает действовать, о том, что если у вас есть случаи ОРВИ и вы контактны с ОРВИ пациентом, независимо от его нозологической формы, вы должны продолжать оставаться дома на самоизоляции либо на дистанционном формате работы. Прокуратура региона проводит рейды по аптекам республики. Какие нарушения выявляют в аптечных пунктах чаще всего? Подробности в материале нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. Без предупреждения внезапный рейд сотрудников прокуратуры в аптеке столицы продолжаются. Сегодня рейдовыми мероприятиями охватили сразу несколько аптечных пунктов Якутска. По поручению заместителя генерального прокурора России по Дальневосточному федеральному округу Демишина организована проверка соблюдения федерального законодательства в сфере обеспечения лекарственными препаратами и медицинскими изделиями с привлечением контролирующих органов. Безусловно, качественная медицинская помощь невозможна без лекарственного обеспечения. Настоящей проверкой охвачены вопросы ценообразования, соблюдения лицензионных требований, достаточности медикаментов в аптеках, в том числе обеспечения льготной категории граждан, условий хранения и утилизации. Сразу несколько нарушений были выявлены в дежурной аптеке по проспекту Ленина и ООО «Нордфарм». Это нарушение лицензионных требований, отсутствие стеллажных карт, минимальный ассортимент некоторых препаратов первой позиции, отсутствие карантинных зон хранения в холодильниках, зоны для хранения фальсификатов и нарушение маркировки шкафов для хранения рецептурных препаратов. Также в некоторых аптеках были выявлены нарушения по соблюдению мер безопасности по нераспространению коронавирусной инфекции. Наличие товара, конечно, зависит от наших поставщиков. Каждый день мы открываем свежие прайсы, и вот эти вот востребованные препараты, их, к сожалению, нет у поставщиков. Изредка появляются какие-то очень-очень минимальные количества, мы их сразу же берем, и буквально вот за час, за два это все разбирается. А по поводу ценообразования? По ценам у нас фиксированная надбавка в аптеке, то есть мы берем цену поставщика, применяем нашу надбавку фиксированную, которая не растет, и так образуются наши цены. Такие же рейдовые мероприятия проходят и в районах республики. Так, буквально на днях рейд прошел в Намском районе, где также были выявлены ряд нарушений. По результатам проверок дана принципиальная оценка деятельности юридических лиц и индивидуальных предпринимателей в указанной сфере. В отношении виновных лиц инициировано порядка 30 административных производств.
Внесены представления об устранении нарушений, которые находятся на контроле прокуратуры республики. Отметим, что Общероссийский народный фронт на прошлой неделе провел по своей линии мониторинг аптек на наличие противовирусных препаратов, рекомендованных Минздравом России, по итогам которого было выявлено, что в ряде аптек страны таких препаратов не хватает на 30%. Республика Саха-Якутия не стала исключением. В целом ситуация схожа с остальными регионами, и тех же препаратов нет и в наших аптеках. Рейдовые мероприятия прокуратуры региона продолжатся и на следующей неделе, а общественники народного движения «Молодежка» ОНФ со своей стороны будут мониторить ценообразование лекарственных препаратов и их наличие в аптеках республики. Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Якутск. За 1,5 месяца сводная группа оперативного штаба Якутска проверила около 3000 объектов торговли и общепита. Проверяют соблюдение требований безопасности во время режима повышенной готовности, то есть ношение средств индивидуальной защиты, наличие разметок, а также соблюдение социальной дистанции. Подробности в материале Юрия Осипова. Ежедневно члены сводной группы столичного оперативного штаба проводят рейды по объектам торговли и общепита. Проверяются соблюдение требований безопасности во время режима повышенной готовности. Так, в одном из магазинов отсутствовала разметка для покупателей. Для разъяснения ситуации члены комиссии связались с владелицей. Вы в курсе были, да, что в любом объекте торговли должны быть разметки для социального дистанцирования именно ваших покупателей, допустим? Вот эти красные, да? Да. Сегодня уже будете ставить, да? Сегодня же будет. По словам хозяйки магазина, разметка была убрана, чтобы заменить ее на новую. Рейдовые мероприятия проводятся по обращениям граждан. Как нам сообщили в административной комиссии, в день к ним поступает до 10 обращений. Чаще всего это касается магазинов, в которых продавцы обслуживают клиентов без масок. Но при этом обращения бывают самого разного характера. Где-то нет разметки и не соблюдается социальная дистанция. Где-то не установлены антисептики и нет контролеров. За 1,5 месяца работы сводной группы проверено около 3000 объектов и выявлено более 400 нарушений. Если выявляют нарушения, то в основном ограничиваются профилактические или разъяснительные беседы. Если нашли нарушение, то объяснили, что нарушать нельзя, что это может, за это может быть можно понести определенную ответственность по статье КоАПа Российской Федерации или Республики Саха-Якутия. Рейды проходят и в ночное время. Проверяется работа развлекательных заведений. Как отмечают члены комиссии, нарушения в этом направлении не редкость. Определенные рейдовые мероприятия проводятся в выходные, в ночное время, когда объекты, у которых была приостановлена деятельность, такие как ночные клубы, компьютерные клубы, где собирается молодежь, скопление людей осуществляется, где большая часть нарушений выявляется. Мы выезжаем еще отдельно и туда. При выявлении нарушений владельцам ночных заведений грозит наказание, предупреждение или штраф до 1 000 000 рублей, или же закрытие на срок до 90 суток. Юрий Осипов, Владимир Павлов, Якутск. Предприниматели передали администрации Якутска 20 000 защитных масок для бесплатной раздачи в общественном транспорте. По мнению предпринимателей, сегодня это стало необходимостью из-за роста заболеваемости, а также высоких цен на средства индивидуальной защиты и не всегда хорошего качества. В мэрии Якутска выразили надежду, что и другие предприниматели присоединятся к этой инициативе. Наверное, это не секрет. Сейчас все смотрят новости о том, что рост заболеваемости у нас в Якутии очень высокий. Мы находимся в красной зоне. Почему так происходит? Во-первых, это высокая ценовая политика на маски, СИЗы, да? И некачественные товары. Очень многие поставщики лукавят, допустим, да? Или с производством сейчас какие-то проблемы, не справляются, да? В Алекминском районе продолжает работу заместитель председателя правительства Якутии Ольга Балабкина. Второй день начался совещание районного оперативного штаба. О принятых решениях в материале Елены Фаст. Главная задача оперативного штаба – оперативное реагирование и полный контроль по ситуации. Этими словами завершилось заседание оперативного штаба Алекминского района под руководством заместителя председателя оперативного штаба республики Ольги Валерьевны Балабкиной. В совещании принимали участие не только члены районного штаба, но и главы наслегов удаленно. Сегодня от глав муниципальных образований, как руководитель оперативных штабов и здесь в Алекме, зависит определение нового устройства жизни. А оно будет новым, другим оно не будет, его нужно корректировать. И сегодня
то, что главы у нас все избранные. Соответственно, они имеют все доверие населения определенное. Вот это вот доверие сегодня они используют, а доверие населения должна быть организована работа по новым правилам. Заслушав информацию ответственных лиц, Ольга Валерьевна точечно обозначила проблемы, которые необходимо решить. Еще раз была обозначена схема реагирования и алгоритм действий с учетом сложившейся обстановки. Но сегодня, если оценивать ситуацию в целом санитарно-эпидемиологическая по Алёкминскому району, безусловно, она так же, как и по всей республике, остается подконтрольной и напряженной. Однако непосредственно необходимо и все-таки в организации работы оперативных штабов проводить более системную ее, наверное, организацию, да, можно сказать. Заседания оперативных штабов должны проходить каждый день и должны заслушиваться и, соответственно, приниматься решения, которые зафиксированы на оперативном штабе. Он потому и оперативный, чтобы именно можно было принимать решения. Необходимо более плотно отработать по поставкам необходимых лекарственных препаратов в аптеке района. Кроме того, уже сегодня необходимо продумать возвращение к плановым приемам пациентов в больнице. Елена Фаст, Максим Копылов, Алёкминск. Сейчас короткая реклама. Мы вернемся после небольшой паузы. Смотрите далее. Глава региона Айсен Николаев подписал соглашение с компанией «Газпромнефть», чем документ будет полезен для Якутии. У айтишников Хангаласского района появилось место для генерации идей и создания продуктов. IT-центр открылся в Покровске. Волею случая якутянка стала одной из главных героинь исторического блокбастера. Расскажем, как юная красавица попала на большие экраны. Продолжаем нашу программу. Сегодня в Москве глава республики Айсен Николаев подписал соглашение о сотрудничестве с компанией «Газпромнефть». Оно касается обеспечения предприятий Якутии современными битумными материалами. В пунктах соглашения указывается, что будет проведена научно-исследовательская работа по определению оптимальной формулы материалов для строительства дорог в особенных климатических условиях региона. Это экстремальные минусовые и плюсовые температуры. Также сотрудники «Газпромнефть» будут курировать строителей нашего региона, обучать последним методам укладки асфальтового полотна, как правильно эксплуатировать и ремонтировать дороги. Это крайне важно в условиях реализации нацпроектов, которые касаются благоустройства и строительства безопасных и качественных дорог. Только за этот год было построено и отремонтировано 500 километров различных трасс. Причем на следующий год запланированы не менее масштабные работы. Сегодня мы уже понимаем, что надо и кроме федеральных, региональных, столичных улиц уже идти и на другие населенные пункты. Благодаря программе развития Дальнего Востока, утвержденной решением президента, сейчас у нас ряд наших городов в республике, такие как Мирный, Нерингри, Алдан, Ленск, уже тоже будут наравне с Якутском получать деньги из федерального бюджета на ремонт своей улично-дорожной сети. Тоже очень важное событие. И не только столица республики, но и другие города республики должны у нас преображаться. 1 декабря истекает срок уплаты имущественных налогов у физических лиц. Инспекция Федеральной налоговой службы напоминает о необходимости уплатить налоги за 2019 год. Это налог на имущество, то есть квартиры, гаражи, дачи, транспорт или земельные участки. Если вы имеете право на льготы по налогам, например, вы являетесь пенсионером, то нужно об этом обязательно заявить в налоговую инспекцию, написать заявление и предоставить копию пенсионного удостоверения. С полным перечнем категорий граждан, которые имеют льготу по оплате налога, можно ознакомиться на сайте Пенсионного фонда. Еще одно важное объявление. В социальных сетях распространяется видеоролик о вычетах, которые вам положены. Не все ролики действительны. Просьба уточнять у налогового органа, о каких вычетах именно идет речь. В администрации Ленского района вручили ключи от квартир работникам бюджетной сферы. Из рук главы района ключи получил врач-реаниматолог, 2 педагога городских школ и воспитатель детского сада «Сказка». Все они приехали в Ленск из разных уголков России, чтобы привлечь и поддержать новых специалистов. В районе 3-й год продолжает действовать программа обеспечения жильем работников бюджетной сферы. В этом году приобретено 22 квартиры. До конца года их число увеличится. Помимо этого, в этом году мы также порядка, наверное, выдали 27 около 30 сертификатов по программе «Молодая семья». Там 50% это доля района, да. Еще у нас есть наша муниципальная программа, где мы выделяем людям
как бы совместно, если у кого-то есть материнский капитал, выдаем еще по 500 тысяч, это отдельная программа, и по 200 тысяч идет на ремонт жилья для наших бюджетных работников. После вручения ключей новоселы отправились осматривать полученное жилье. При выделении квартиры учитывался состав семьи специалистов, а также расстояние до места работы. Квартиры работникам предоставлены по договорам коммерческого найма. После того, как специалист отработает в Ленском районе 5 лет, у него появится возможность заключить договор социального найма, а там и оформить квартиру в собственность. IT-центр открылся в городе Покровске Хангаласского улуса. Это 7-й по счету центр информационных технологий, который за пределами столицы республики. Теперь у айтишников района появилось место для генерации идей и создания IT-продуктов. Подробности в сюжете Виолетты Засимовой. Новый IT-центр расположился на 2-м этаже Центра культуры Саргыты-Гюльгете. На открытии присутствовал министр инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий республики Анатолий Семенов. Под стать теме мероприятия символическую красную ленточку для перерезания внесли 2 квадрокоптера. IT-центр – это место, где активные и талантливые люди превращают свои идеи в реальные дела. Здесь предоставляют рабочее место и современную техническую инфраструктуру. Сопровождают проекты на всех этапах развития, от идеи до внедрения. Могут оказать консультационную и финансовую поддержку. Резидентов может быть сколько угодно. Они могут подходить к нам, и мы как-то будем консолидироваться и делать IT-продукты. А то, что рабочих мест, вы, как видите, здесь 9. Мебель и оборудование для IT-центра закупили на средства гранта, выделенного Министерством инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий. Мы видим, чтобы именно в Хангаласском районе создавались новые рабочие места именно в IT-отрасли. Вот это задача IT-центра. Мы будем помогать ему, наш IT-парк головной, то есть мы будем запускать здесь образовательные программы для взрослых, различные обучения стартапов, проводить хакатоны. Ну и, конечно, надеемся, что вот с небольшого IT-центра, который находится сейчас в Дворце культуры, он разрастется и, может быть, станет самостоятельным большим таким IT-центром, как в городе Якутске. Сейчас в IT-центре состоят 3 резидента. В скором времени они должны представить свой первый IT-продукт в сфере развлечений. До конца года должны открыться еще 2 подобных IT-центра в районах республики. Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус. Между тем, крупные якутские IT-компании отобрали проекты для сотрудничества. Стартап-экспедиция определила 13 финалистов в 3 направлениях. Стартапам и работающим компаниям в рамках конкурса предлагалось поработать над технологическими решениями для ряда крупных организаций, среди которых международный сервис перевозок InDriver, а также дочерняя компания Alrosa IT. Так, InDriver отобрал 2 проекта. В финал трека Alrosa IT вышли 7 решений. Отмечается, что онлайн-формат конкурса позволил расширить географию участников. Заявки на конкурс подали 40 регионов России. Мы хотели новый вызов, потому что мы поняли то, что мы обладаем достаточными компетенциями для того, чтобы делиться нашим опытом со всей России. Вот. И мы как определили, что у нас должен быть конкретный заказчик. То есть мы не просто ищем проекты там для себя, да, но мы можем найти проекты и для других организаций. В Москве завершается работа над историческим блокбастером «Сердце Пармы». Картина расскажет о взаимодействии 2 миров – Московского княжества и народов, населявших пермские земли в 15 веке. Одну из основных ролей играет юная якутянка Милена Сафронова. Как проходили масштабные съемки и что было самым сложным для маленькой актрисы, узнал Максим Кардозу. Натурные съемки, масштабные декорации, воссоздающие города 15 века, 2000 человек массовки. Фильм «Сердце Пармы» – это настоящий исторический блокбастер с бюджетом в 600 миллионов рублей. В центре сюжета любовная история московского князя и дочери пермского царя. Языческую царевну в детстве и играет юная якутянка Милена Сафронова. Я играла девочку, это дочь пермского царя, Кичерт ее звать. Она получеловек, полурысь, такая ведьма почти. У нее такая одежда была, накидка, кожа и мех. И у нее платье очень красивое было такое, с всякими поприкошками там.
На съемки Милена попала по воле случая. Московские продюсеры никак не могли найти девочку на роль языческой царевны. На фотографии юной якутской красавицы они наткнулись в Инстаграме и пригласили на пробы. И вот Милена уже оказалась на площадке вместе со звездами Федором Бондарчуком, Евгением Мироновым, Александром Кузнецовым. Съемки длились целый год. Несколько раз в месяц девочке приходилось летать из Якутска в Москву. Я отпрашивалась у своей классной руководительницы на 3-4 дня, и потом приезжала и училась. И так несколько раз. Съемки оказались настоящим приключением. Милене пришлось освоить езду на оленях, выполнять различные трюки. Испытанием стали и сцены, снятые в воде, а также зимой на Урале. Холодно было. Мы надевали такие большие куртки помощников, операторов. Еще нам включали такую пушку, она очень была громкой, и можно было сжечь накидку, одежду, которую шили. Фильм «Сердце Пармы» должен выйти в следующем году, а Милена готовится уже к другим съемкам. Ее утвердили на роль хозяйки Медной горы в новый сказочный российский проект под названием «Чук и Гек», где она сыграет вместе с известной актрисой Юлией Снегирь. Максим Кардозу, Джур Березкин, Москва. Такой наши корреспонденты увидели пятницу, 20 ноября. Берегите себя в общественных местах, носите маски и соблюдайте социальную дистанцию. Оставайтесь с нами.